Добрый день. Сегодня в работе еще один 20-й диск BMW. Ну, он один. Ремонтировали, красили. И сейчас будет алмазная проточка. Здесь другие BMW, очень широкие. А этот один будет проточек скрыт порошковым лаком. Так, ребят, показываю ремонтный BMW-шный диск. Один. В основном цвете черный глянец с алмазной проточкой. Ребят, прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 20-й дисков. Просто с водонароженной алмазной проточкой, оставшиеся в родном окрасе. И одного BMW-шного 20-го диска, полностью перекрашенного. Черный глянец, сделана алмазная проточка, покрыто все порошковым лаком. Такой результат, подписывайтесь на наш канал.